Сьогодні знову пікетують Київську державну адміністрацію. Нібито народних депутатів запустили, а от представник російської преси Сергій Рульов достає посвідчення і хоче попасти, будь ласка, пред'являє посвідчення і намагається зайти. Подожди, нафиг мне просто где списки? Что значит ругайтесь? Так, да, да, понял. Почему не пускаете крысу? Я знаю, что вы не здесь. Что вы тут делаете вообще? Приехали. Почему милиции так много? Приехали. Почему так много милиции? Пропустите меня, пожалуйста. Я хочу пройти в Киев. Против Пропустите меня, пожалуйста. Я не, не принял ваше поясниц. Вы опять дуркуете? Почему прессу не пускаете? Вы же однажды дурковали. 14 числа. Почему вы не пропускаете? Что это за маневры у вас? Расскажите. Что за учение милиция проводит? Киевская? киевлянами. Это такое национальное развлечение у вас, так, да? Поворачиваться спиной в прессе. Вот нормально один только капитан лицо держит. И старший лейтенант. А майор уже лица не, не имеет. Понял вы. Значит, мер до старшего офицера. После старшего офицера превращается в мусора что младшие офицеры нормально смотрят в лицо камеру. Как их учили министры внутренних дел. Михаил Васильевич. Вот и Сергей Рулева тоже не пускают. Яскравого представника российского ЗМИ.